Здравствуйте. Привет. Как ваши да? Нормально, нормально. Войну воюем, а так все хорошо. Прав, с кем воюем? С соседями. С кем же еще? С Натой. А, я понял. Не, ну я понял. Но вы, лично вы воюете или нет? Лично я. Вы хотите со мной поучаствовать? Так я могу посодействовать безо всяких проблем. Почему? если... Родину не любите? Не-не-не, почему? Я люблю, но... Если надо, пойду, почему бы нет? Ну так надо. Родина сказала, надо. Что? Комсомол ответил, есть. Ну, не знаю, я лично не... За это буду воевать, я буду воевать за свою страну. Но ваша страна же Россия или какая-то другая у вас страна? Да, моя Россия, моя Россия. Ну вот видите, как хорошо, как все правильно складывается. Вы-то человек совершеннолетний, и вижу, у вас всех отношениях положительный. Ну да, ну а вот скажите, вот, условно, вот придет... Вы знаете Алексея Мельщикова? Да, знаю, Русич, ДШРГ Русич. Да, а как... Как, вы к нему относитесь? Вот просто крайне не негативно. негативно, крайне негативно. А, то, что человек воюет там с 2014 -го года, он жертвует своей жизнью. Вот там э, ребята такие же, жертвуют своей жизнью, такие же, как я, может, там постарше чуть. Они просто жертвуют своей жизнью. Я вас не беру. А вот какой-то человек, я 35, который с пивным животом, не слезая с Ивана, пишет ему вот, что ты забыл, пидорас там, вот это, конечно, утрирует на фронте. И вот мне вот интересно, вот. Так вот и я, вы, я же, и я же к вам ну, Не, нас... и не, я, не, не, я просто. Я же к я вам просто, взываю. Э, Пример говорю. Лешка Мельчаков, говорю. это же и... наш, так сказать, образец, я бы сказал, икона нашего националистического движения. Я бы даже сказал нацистского. Ну так, он же сам говорил, то, что это вырвано из контекста, то, что он говорил. Ну, говорит он может все что угодно, но я смотрел полностью это интервью. Мне, но ну, в силу того, что э, я все-таки юрист, э, мне пришлось пересмотреть это интервью полностью, и его слова о том, что это вырвано из контекста, это ложь. А с кем интервью было? У него было недавнее интервью. И интервью вот интервью в недавнем интервью, он, в недавнем интервью он говорил, что это вырвано из контекста. А года четыре или пять назад я уже не помню точно дат. С одним из наших блогеров ютубовских он вел интервью, где он совершенно в контексте, абсолютно четко выражаясь и абсолютно четко себя позиционируя, он сказал, что, ну уж меня извините, вам это не понравится, но я не нацист. Все равно он же потом это все опроверг, он же все это сказал. Да я ж не против. Пускай воюют, это даже хорошо. А вы, вы человек совершеннолетний? Да. Ну, почему вы не на войне? Ну, а что? Моя страна во мне не заинтересована пока что. Если что, я всегда пойду. Нет, я просто спрашиваю, ну, я у, Белграде вас, Белграде. у вас у самого не возникает желание пойти, ну, допустим, вот ко мне, вы в каком а. городе живете? А, я в Краснодаре живу. Краснодар. Ну, далековато, конечно, извините, я прокашляюсь, тут у нас немножко пороховые газы на улице летают, и они вызывают першение в горле. Я в Белгороде живу. У вас не возникает желания пойти в военкомат и помочь Родине самостоятельно, без, так сказать, дополнительных стимулов, установок? Я могу установок. Помогать, помочь Родине, закинуть деньги на донат, там, не знаю, там, на... Ну, деньги, просто, я, я понимаю, деньги это помочь. все могут. Ну, хорошо, давайте, давайте с деньгами определимся. Вы же понимаете, что Родина платит немалые деньги людям за то, чтобы они шли, шли и воевали, шли и воевали за Родину. Да, я знаю. Ну, глупо же, да, э, человеку, подписывающему контракт, там хорошие деньги. Ну, вы, если бы приехали ко мне и подписали у нас контракт, то миллион бы, вы сразу миллион с копейками получили бы сразу на руки. Сразу. А потом еще в течение вашей службы получали бы каждый месяц хорошие деньги. А вы говорите мне про донаты. Родина вам готова платить. Ну, вы все готовы откупаться. А потом прикрываться, прикрываться золотыми личностями неонацистов типа Мельчакова. Вот он хоть и неонацист, но воюет. А вы не неонацист? Или вы тоже неонацист? Я не, во-первых, нет. Откуда вы вообще это вопрос? Это, это был вопрос. Это был, это был просто вопрос. Не -не -не -не. Вы причисляете я... себя к нацистскому Нет. движению? Моя, к национал... страна, моя страна мной не заинтересована в данный момент. Если я как представитель нашей страны, я... я работник Белгородского городского военкомата. Я заместитель белгородского военкома. Я юрист Белгородского городского военкомата. Я вам сообщаю о том, что я в вас заинтересован. Такие люди, как вы, нам нужны. Но вы не хотите. Почему? Я говорю, записывайте а, адресок. Ну, я записывайте, записывайте адресок. Я не буду записывать адрес. А почему тогда это не по, по своим ну, другим? У вас же там же много парней сидят там подам. Почему вы не говорите о а мне Мы говорим, бросок? мы говорим, мы это делаем. У нас весьма продвинутый мой руководитель Роман Аусевич, полковник, целый полковник. Он меня, как юриста, усадил сюда, говорит, социальные сети позволяют вручать повестки в режиме онлайн, в социальных сетях. Если человек представится добровольно, то у него в течение трех дней в госуслугах появится повестка от нас. Если вы готовы идти на сотрудничество с нашим военкоматом, мы подпишем контракт, отплатим вам дорогу, оплатим вам обучение, все оплатим, а вы говорите донаты. Ну, кому нужны ваши донаты? Нам наши. Ваши, ваши руки нужны, так. ваша голова, ваша жизнь, ваша кровь горячая. Ну пусть вот тогда э, мигрантов вот эти, которые. Мигрантов, везут, это, мигрантов, это, значит, мигрантов. То, Пускай то, за Россию воюют, то, значит, вот. мигранты, да? А что, они должны это все делать? Что они? Что их брать? Так им-то им наплевать на нас, понимаете? Они приехали, поработали и уехали. А Родина-то в опасности, сынок, По сынок. Уехали. Почему я вижу, каждый раз. Почему я вижу каждый раз в новостях, то, что кто-то кого-то Тебе, кого изнасил, тебе кто сколько кого лет, убил. сынок? Тебя... Сколько лет, сынок? Мне 18 лет. Ну, ты совершеннолетний. Безусловно, контракт. Тебе еще рановато подписывать. Ну ничего, годик по учебкам, шатаешься, А потом и на фронт, на передок, на передок, так сказать. Ну, кто за нас еще будет воевать, как не мы сами? Понимаешь? Родина в опасности. Краснодарский край так, же э, к вам прилетают дроны, я... дроны прилетают к вам. Смотрите, кто, смотри, кто... чувака испаньол, был чувака Вагнера, его просто обосрали, обос... обосрали, его просто... Ну это, обосрали, подожди, ну зачем, зачем ты, меня, зачем, ты меня, зачем ты меня в этом обвиняешь? Я человек армейский, я человек, который подчиняется устал. Я просто... То, что Путин ну, хуйло, ну, но ну, я ну, с тобой ну, абсолютно -то согласен. Мы... Абсолютно с тобой согласен. Лучше бы был. А я не говорю, лучше, слышу, б... лучше бы был, а не, лучше не, бы был э, Пригожин. Конечно, это правда. Но нет, его убили. Все, Женьку убили, суки. А почему вы думаете, что его убили? А что, он у вас скрывается на балконе? Да, у меня на балконе скрывается, да. Ну, ну вы да. понимаете то, что нет доказательств, нету каких-то серьезных доказательств. А Я мне не нужны доказательства. Да. Я исхожу из официальной версии. Я человек, который рожден и да. работаю в системе. Я исхожу из официальной версии. У меня нет доказательств, что он жив. Он шел на Москву, шел, так сказать, навести предок железной рукой. Но его предали, остановили. Вот такие, как ты, которые ходили и рассказывали, что пузатые пивные дядьки сидят по клубам, его и предали, и распяли, как Иисуса Христа, понимаешь? Ну, я, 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 никогда не был против Евгения Викторовича. Евгений Викторович, безусловно, хороший человек, но он не человек, который может управлять государством. Он психически нестабилен. У нас и Владимир Владимирович психически нестабилен, но управляет же. А почему? Ну, если он был психически нестабилен, то у нас бы сейчас была полная мобилизация, мы бы пошли 2 миллиона человек на Украину, пошли НАТО столько же, всех нахуй бы перебили там батальона. Ну я же, ну, про прости, всего. ну ты, ты, ты во-первых, разговариваешь с офицером, почему ты материшься? Мы с тобой пока не в окопе? Ну... Вот будем в окопе, будем материться. Там у нас будет много поводов для матерщины. А сейчас мы с тобой беседуем э, весьма неформально. Неформально. И неофициально. Ну, пока, по крайней ну, мере. Ну, хорошо. Ну, я же не матерюсь. Хорошо. Я, я армейский человек, не употребляю в своей речи матов. А ты человек гражданский, материшься со мной как сапожник. Ну, хорошо. хорошо. Так вот, по поводу Евгения Викторовича. Психически нестабилен. Этот человек два года вел войну в рамках частной военной кампании, рискуя своей свободой, рискуя собственной жизнью, Потому что у нас никто не отменял уголовную статью за наемничество в Уголовном кодексе. Правда же? Никто не отменял. Ему просто пообещали, что все будет хорошо, Евгений Викторович. А потом обманули. У нас почему-то часто так делают. Часто. Но Родина-то все равно в опасности. Краснодарский край бомбят. Дроны к вам прилетают. Дроны прилетают, да. Прилетают. У, у тебя окна целы в доме? А у меня вот нет. У меня и да, дома-то дома уже практически нет, все побито осколками. Ну, вы же знаете то, что это у нас, у вас, у нас идет война, надо к этому привыкать. Я когда вижу то, что говорят, ой, там прилетел, что, говорят, ну парни. Так ну, я тебя к, это, я тебя я к я этому я тебя к этому и призываю, перестань привыкать, возьми, так сказать, в руки оружие и на передок, и за деньги, и за деньги. А вы Позднякова знаете такого? Мне интересно. Позднякова, знаете или. Нет? Фамилия знакомая, но почему-то она, мне кажется, украинская. Не-не, он абсолютно русский человек. Он, он как вам сказать, он, он делает инф, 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 информационный пункт. Так сказать. Он, а, а телеграм-канал есть я, у я него, да? Да. Ну, что-то да, что-то, ну, я не очень знаком с его работой, но если в целом... Ну, я считаю то, что он больше делает пользу, чем он был бы, если был бы там на передовой. А Познякова-то ты? Нет, почему? Ну, значит, от тебя больше пользы на передовой будет? Ну, хотя бы неделя две продержишься на передке живым, сразу станешь сержантом. Все? От і все. От і все, друзі. Ось і все. Вони чомусь думають, що вмирати буде хтось. За їх вялічіє. Ні, вмирати будуть вони. Фу, огідка.